Еспрессо, Украина. Расширение ЕС идет со скрипом. Виталий Портников. Еспрессо, Украина. 24 июня 2019 года. Еврокомиссар по расширению ЕС Йоханнес Хан заявил, что не может гарантировать принятие позитивного решения по расширению ЕС в октябре, но очень на него надеется. Для Украины это плохая новость. Она демонстрирует, с каким скрипом будет проходить расширение Европейского Союза в ближайшие годы, если не десятилетия. Того энтузиазма, который наблюдался при принятии в ЕС стран Центральной Европы, сейчас нет и в помине. И даже Брексит не создал у европейцев стимулов для того, чтобы демонстрировать привлекательность своего объединения. Напротив, он только обострил проблемы и противоречия. Между тем, ни о каком начале интеграции Украины в Европейский Союз не приходится говорить, пока не будет завершен процесс интеграции стран Западных Балкан. И это не только политика, это еще и география. При этом я говорю не столько даже о членстве нашей страны в ЕС, сколько о самом начале переговорного процесса, который, в свою очередь, будет длиться годами. И все годы до начала переговорного процесса Украина будет продолжать оставаться в серой зоне между Евросоюзом и Россией. А это означает, что в интеграционной политике Украины тоже не может быть мелочей. Например, нестабильность в соседней Молдове может в решающий момент стать такой же проблемой для начала переговоров с Украиной, как и наши собственные проблемы. Именно поэтому уже сейчас нам нужно учиться становиться не объектом, а субъектом большой политики, иначе рискуем так и остаться за дверьми Евросоюза навсегда. Материалы на СМИ содержат оценки исключительно зарубежных СМИ и не отражают позицию редакции на СМИ.